Який результат принесет саммит мира в Швейцарии. Ну, это очень хороший показатель. Во-первых, в июне прилетает комета, которая может развернуть и закончить войну, может не сразу, а постепенно, как она уже будет от Земли уже уходить, постепенно. Ну, кульминация проекта «Мир значит, за Украину, да, может начаться как раз в середине июня. Тем более, что Юпитер и Венера, две планеты большого счастья, будут знаки переговоров в близнецах. Это может говорить только об одном, что, да, эти переговоры дадут начало миру, перемирию в нашей стране. И война, дорогие друзья, очень скоро закончится. Ну, очень скоро, это ближайший год. Ну, мы уже так в войне больше двух лет, да, поэтому год это, ну, это прям прилетит очень быстро, потому что, ну, может очень быть сложная у нас зима, действительно, могут быть сложности с отоплением, с электричеством, но, наверное, будет самая вот такая сложная зима. А дальше, конечно же, многое поменяется в Московской федерации. Там случится переворот, окончательно бесповоротно будут устранены от власти силовики, и, конечно же, на этом война закончится. И я думаю, наверное, вот большая гражданская война либо переворот да, в Москве приведут к окончанию этого конфликта. Ну, а самое главное, что Зеленского нужно просто сделать выдержку ни на какие Перемирие не идти в 2024 году. У него звездный час для Украины нашей в 2025 году. там может развернуться все неожиданно и так, как нам, как нам надо. В этом же году мы только можем пойти на фактически на капитуляцию Украины и до да, разделение Украины на две части, как Северная и Южная Корея. Но нам этого не надо. Кто причетный до замаху на премьера Словачины Фицо? А я как раз рассматривал эту ситуацию. Там очень интересная ситуация. В дирекции экваториально, что бывает раз в жизни, Марс прошелся у него по Солнцу. Марс – это планета убийства, управляет у него восьмым домом гороскопа. Марс транзитный входит в его восьмой дом смерти, понимаете? Поэтому выжить ему сейчас будет крайне нереально, и я думаю, что все может закончиться плачевно для него. Ну, это просто какой-то фанатик, да, какой-то человек, который от себя вот, сделал так, что рано или поздно он отомстит фицу за все переживания словацкого народа. Ну, и я думаю, что это тот самый случай, когда случался и, значит, с лидером группы Битлз, да, Джона Ледона, просто подстрелили да, в Нью-Йорке и подстрелили. Примерно такая же у нас ситуация. Человек явно не был киллером, потому что киллеры стреляют в голову, они профессиональные убийцы, всегда контрольный выстрел делают в голову. Тут же было пять выстрелов, из них только три точных, и все они были как в кире в тело, да. тем более... Это, этот человек, который, оказывается, у нас пишет там стихи там, или прозу, вот, тренировался, ему было дано табельное оружие, и он всегда ходил в тир, но он никоим образом никогда не был профессиональным киллером, да. Ну, прежде всего, это фактическое убийство, я думаю, что шансы у Фитца выжить очень малы, потому что все сходится к тому, что, ну, очень сложно при таких показателях в натальной карте, да, выжить, и более у него запрограммировано в жизни смерть от огнестрельного оружия, либо от огня, от пожара. Вот. Поэтому, дорогие да, друзья, заказывайте натальные карты рождения, годовые соляры у меня, ссылочка под описанием этого видео, вы можете четко знать, от чего вы можете в жизни умереть, или какое у вас профессиональное предназначение в вашей жизни, ваших детей, да, переезд, иммиграция, какая страна вам больше всего может подходить, да, всегда к вашим услугам. Так вот, офиса смерть от огнестрельного оружия, от убийства, либо просто его сожгут на костре, как бы если бы это было в Средневековье. Поэтому это всего лишь навсего получается, да, то есть фанатик какой-то, уже ужасный человек, просто его пристрелил, и к этому не имеет отношения ни украинская, ни российская разведка. Ну, больше всего потеряли, конечно, россияне. Они потеряли, значит, свою страну Словакии вот сейчас, в любом случае, там, Будет сейчас переворот, чуть ли не до гражданского противостояния сейчас все произойдет. И, и Пелегрине придется, это президент, наверное, который еще не коронован, придется ему переизбираться, вновь ввести какие-то парламентские выборы. В общем, там кошмар, катастрофа. Ну и ну, мы можем, можем только аплодировать, очередной враг Украины умер. Ну я так заранее говорю, умер хотя говорят, что он еще живой. Но, дорогие друзья, прям все склоняется к тому, что выжить ему мало шансов. Я могу сказать, что, скорее всего, он уже, мозг умер, а просто ну, качают сердце там и так далее. Где-то так. Чи будут кадровые изменения в украинском уряде? Нет, там все нормально, абсолютно удовлетворяет сырские а все, да, генеральную стратегию партии. И даже если мы наблюдаем, что после ухода Залужного у нас начались одни отступления, поражения, ни одной фактической победы. Но у нас очень важно, что значит, действительно во время военного положения главное выполнять политику партии значит, нашего главнокомандующего Зеленского. И если Сырский полностью удовлетворяет значит, все хотелки его и Ермака, а то ни в коем случае он не будет никогда уволен, точно так же, как проявляет абсолютную лояльность Шмыгаль, который больше, чем кто-либо занимает пост премьер-министра. А вот если кто-то идет в оппозицию, начинает высказывать свои мысли, то он будет сразу же ненароком уволен. И поэтому сбылся мой прогноз, да, дорогие друзья, подписывайтесь на мой канал. Влад Рос, я заранее сказал, что Кубраков будет уволен еще где-то за месяц до того, как его уволили. А, да, и, конечно же, те люди, которые идут в разрез, значит с политикой партии, конечно же, окончательно и бесповоротно могут быть лишены своей должности. Но в ближайшее время больших перестановок я не вижу. Наверное, все останется примерно так, как оно сейчас есть. Чи будет смерть императора на РФ, про яку говорят тарологи? Но это как бы такая утка идет там типа кому-то нужна смерть двойника Путина, как мы видим, он прекрасно себя чувствует, да. Что-то он резко вырос по сравнению с Елиземпеню. Вот если вот так наблюдать, вот как они встретились. Раньше настоящий Путин едва доставал до подбородка Елиземпеню. Этот смотрится прям выше его глаз, его рост, понимаете, дорогие друзья. Это минимум 7 сантиметров выше. Причем, если старый Путин ходил на, на, этих своих высоких с каблуками туфлях, да, то этот вообще одевает низкие каблуки, при этом намного выше и выше глаз Сизинпиня, у которого рост 180 сантиметров. Можете себе представить, какой рост сейчас у этого двойника Путина? Выше, чем 170 сантиметров, где-то 173-174 Понимаете, реальный рост этого двойника. Вот. Поэтому я не думаю, что кто-то хочет уничтожить и убить двойника. Просто рано или поздно, когда произойдет переворот, да, в Москве скажут, что он уходит значит, со своей должности, со своего поста. Да, и, конечно, кто-то перехватит свою власть. И я думаю, что очень многое может решаться в самой Москве. Да. Поэтому там мог, может быть что-то изменено. А смерть императора... Это больше, наверное, касается нашего лидера Владимира Зеленского, за которого идет действительно охота, и его хотят э, убить, да, больше, как, как никого. Ну, а самая супер-классная охрана в мире, она находится в Кремле, ФСО будет чтить своего императора, да, и двойника императора, и даже 120 миллионов долларов, которые вот сейчас... А, в общем, есть такой прайс, значит, за убийство Владимира Путина, я думаю, будет очень сложно реализовать. Нужно, наверное, миллиард. Вот только За миллиард, возможно, будет убить двойника Владимира Путина. Что принесет визит Путина в Китай? Ну, что, что можно сказать об этом визите? Они, по, конечно, скушают пекинскую утку, да, выпьют китайскую водку, поговорят мне о чем, дорогие друзья. Это всего лишь навсего визит вежливости, да, ты выиграл выборы фейковые, да, 17 марта. Первая страна, куда ты должен, должен приехать с международным визитом, это, э, значит, должны быть твои, как бы, как бы самые близкие люди, да, то есть э, ты должен получить ярлык на княжение, можно так сказать, у Золотой Орды, ныне это Китай, поэтому понятно, что, в общем, ни о чем это абсолютно... Приезд, ни о чем они там особо не договорятся. Я заметил, что Шайгу до сих пор сидит рядом с двойником Путиным на встрече с Зельпинем. Это говорит о том, что э, никакая полная отставка не произошла его, ничего ему в ближайшее время не грозит. Посадка в тюрьму, тем более, можно так сказать, что даже Шойгу укрепил свои позиции вот все, меня могут сейчас камнями закидать, но это никакая не пенсия окончательно. А просто Шойгу потрясающий абсолютно политик. Он всегда на любом своем месте найдет себя. Вспомним, дорогие друзья, что в свое время он руководил МЧС, и там тоже имел огромную популярность и был, наверное, самым любимым значит, политиком в России после Пи Путина под номером два. Поэтому он даже здесь не затерялся, если он опять сидел по правую руку от двойника Путина на встрече с Ильинпинем, значит не все так плохо у него в карьере. Но и самое главное, что на в самом углу приема, значит стола, где встречались с Си значит российское руководство, да, в самом углу сидел министр обороны, значит новый, новый министр обороны Белоусов прям как будто бы, ну, <laughs>, ну, то есть так отстраненно, что он вообще человек никто, мошка и просто всего лишь тот человек, который назначен делать аудит. Поэтому, видите, с точки зрения и подачи себя Китаю, они показали, что Шайгу это все, это супер классный менеджер, который самый главный, потому что по правую руку сидит от Путина вместе с Лавровым. А, значит, вот этот Белоусов, ну, в назначенный министр обороны, ничего не решает. Он всего лишь навсего значит, тот человек, который считает деньги, ну и, в общем, ничего не значащая фигура. Вот, по крайней мере, так показали Си Цзиньпиню, расстановку. А поэтому Сергей Кужегетович опять что-то там нашаманил, и, значит, списывать его не стоит заранее. Да. Тем более хоронить. Вот многие там соловьиные песни уже распевают, что до конца года его сердце может не выдержать. Я вот против этого, дорогие друзья, абсолютно шайгу еще и себя найдет. Чи на хит войны кадровые изменения в уряде России? Ну, очень, очень серьезным образом самая негативная информация для нас это было, конечно же, что, значит, министром обороны у них стал вот этот самый человек, который похож на Чикатило, дорогие друзья, на убийцу серийного убийцу маньяка, который там, когда еще был Советский Союз, убил там, не знаю, там, по-моему, более 50 людей, говорят, 52 человека, как 52 миллиона, которые жили в Украине, значит, в 91 году. Вот он там был каннибалом, убийцей, да, и вот чего мы видим, что этот Белоусов, прямо на него похож, как две капли воды, понимаете? Ну и плохая новость у него. Во-первых, он родился в день инаугурации фейкового Владимира Путина, да, в 17 марта. Вот, и он родился в этот день, да, и происходили как раз инаугурация в этот день, где, значит, патриарх Кирилл сказал, что надо править двойнику до скончания века, то есть до конца света, то есть, <laughs> намекая на то, что он должен вообще взорвать, наверное, ядерную бомбу, да, энергии. Ну и, конечно же, этот, значит, Андрей, да, его зовут, да, Андрей Белоусов, ну, он с белыми усами, да, получается, он такой не особо коррупционер, да, он, не сказать, что он полный бессеребренник, но точно финансы и деньги – это не его ситуация, то есть он должен конкретным образом посчитать, сможет ли, значит, российская армия со ее коррупционными методами, да, закончить войну победой или все-таки не хватит силенок, да, действительно провести аудит, посмотреть, какое состояние разграбления значит, шаманом Шойгу, да, всего того добра, которое было. Поэтому, конечно, для нас очень плохая новость. Действительно, стал тот человек на пост министра обороны, который может просчитать, есть ли шанс у России победить Украину, есть ли возможность вести войну в долгу до следующего срока нынешнего двойника Путина. Да? Ну, по ведической астрологии, что окончательно и бесповоротно, значит, война э, может закончиться. Э, но ну, война может и перемирие достигнут уже быть в 2025 году, то есть заморозка конфликта в 2025 может произойти, а уже окончательно все подписи, э, все, э, когда полностью, короче, нам будут уже выданы репарации, когда все это уже окончательно будет подписано, растаможено, да, можем даться. Это 2029 год, когда действительно заканчивается по ведической астрологии цикл Юпитера, который у нас находится в доме войны, и начнется эпоха Сатурна, да, период Сатурна, а Сатурн в натальной карте Украины находится в доме финансов и денег, когда действительно в Украину пойдут очень такие массовые инвестиции. И действительно, мы уже будем тогда входить и в Евросоюз, нас заберут, и в НАТО уже в конечном итоге. То есть развязка может оказаться немножко позже, да, чем бы хотелось, но тем не менее... Действительно, вот аудит и способность значит, воевать России в долгую, прежде всего для этого поставлен этот ужасный человек, который теперь не будет давать возможности иметь большие коррупционные схемы, это говорит о том, что российская армия может усилиться раза в два, в три. Понимаете, просто перестанут красть в три раза будут меньше красть значит, на войне, чем было это при Шойгу. Для нас это очень плохая, ужасающая, да? новость, но начнет она действовать только через полгода. Все равно все еще идет инерция Шойгу, то, что они успели раскрасть. Да. Ну, поэтому нам очень важно успеть завершить военные действия и заморозить конфликт в ближайшие полгода, потому что дальше действительно этот ужасно белоусов... белоусовщина, я бы так сказал, это может неожиданно против Украины очень серьезным образом сыграть, поэтому, конечно, нужно таким образом заканчивать военный конфликт к весне следующего года.